Сейчас я вам покажу, как самостоятельно обжать витую пару. Для этого нам понадобится сама витая пара, коннектор RG45, канцелярский нож и обжимные клещи. Для начала снимаем изоляцию 2-3 сантиметра. Далее расправляем проводки парами, чтобы они ровненькие были. Далее складываем проводки в данной последовательности: бело-оранжевый, оранжевый, бело-зеленый, синий, бело-синий, зеленый, бело-коричневый, коричневый. Далее с помощью ножа обрезаем их, подравниваем. Далее вставляем коннектор, держа его язычком вниз. Смотрим, чтобы все проводки до конца дошли. И контролируем последовательность, чтобы не перепутались. Бело-оранжевый, оранжевый, бело-зеленый, синий, бело-синий, зеленый, бело-коричневый, коричневый. Все нормально. Далее вставляем обжимные клещи до упора и обжимаем. Все. Второй способ, как обжать витую пару. Он более бытовой, потому что нам в этом случае не потребуются обжимные клещи. Для второго способа нам потребуется также канцелярский нож, коннектор RG45, обыкновенные кусачки и плоская отвертка. Снимаем изоляцию, также 2-3 сантиметра. Расправляем проводки. Далее складываем их в той же последовательности: бело-оранжевый, оранжевый, белый, зеленый, синий, бело-синий, зеленый, бело-коричневый, коричневый. Далее кусачками подравниваем и вставляем коннектор язычком вниз. Также смотрим, чтобы жилки не перепутались. Так, все. Далее начинаем обжим. Делаем это с помощью отвертки обыкновенной, плоской. Каждый контакт вдавливаем в коннектор. Вот так вот мы обжали коннектор без помощи обжимных клещей. Теперь мы проверим лан-тестером, все ли жилы прозваниваются. Мы видим, что все жилы прозваниваются, соответственно, сделали мы все четко. Всем спасибо, до свидания.